Медицина в Европе, стоматология. Сколько это стоит и как это происходит. В общем, в субботу у меня заболел зуб. Причем заболел зуб так, что я кушать не мог. А в общем, ну это была суббота, выходной, понятно. Дождался я до понедельника. Сегодня вторник. До вчерашнего дня. Пошел в аптеку. Дайте не месил, зуб болит. Нет, только по рецепту доктора. Ну, дали ему профен. Спасибо. Ну потом через тут местную диаспору нашел контакты стоматолога, позвонил. В общем, я позвонил в понедельник где-то в обед в два дня записали меня на прием на следующий день на 11 часов утра или дня, как. В общем приехал я, ну так терпеть еще можно было на ибупрофенчике. Приехал, значит, ну то есть доктор португалец, ассистент получается узкоговорящая не знаю откуда может из украины может нет но на португальском хорошо разговаривает, видно здесь давно значит что потом ну небольшой кабинет такой то есть она и ассистент она там и офис менеджер то есть э, как бы такая клиника на, на одно кресло ну то есть не не круто не, не по богатому сел я в кресло значит так он сразу посмотрел ну, надо делать рентген. Думаю, где мы еще сейчас рентген будем делать интересно. У него тут же в кабинете рентген аппарат размером со спишечный коробок. Раз, то есть он там с обратной стороны прикладывает куда-пластину. Такой размером на три зуба. То есть, когда он фотку делает, это три зуба. Сразу же рентген тут же у него, так вот я в кресле, тут же компьютер сразу. Он тут же на компьютер выводит рентген, тут же мне с рентгена показывают и то. В общем, что под пломбой кариес там, короче, канал надо удалять, нет, удалять, чистить канал, там, в общем, работы нормально так. Говорит, за один раз, может, и не успеем. Ну, говорю, хорошо, давайте делаем. В общем, протрудился он где-то два часа, нерв удалил, канал почистил, ну понятно, там срезал все сверху, долго возился, потому что очень глубокий был канал, ну реально два часа он не покладая рук трудился, рентген делал раз 7, то есть он сделал, сделать, сделать Вроде нормально сделать, а не, надо еще и так вот. То есть рентген-аппарат действительно мощная вещь. И он, в принципе, закончил за один раз. Там уже люди стали приходить, ждут, но он решил уже, типа, до последнего, уже меня добить. В общем, два часа работы, что удалил нерв, почистил канал, запломбировал обратно, там все сделал, ну там же как они подпиливают, чтобы прикус был нормальный. Куча анестезии, конечно, там колол мне много раз, потому что там... Я не знаю, чуть ли не отверткой там, думал, до глаза достанет. Ну и за все дело это я отдал 240 евро наличкой. Вот ну, так вот, он, что там, ну, похоже, поломался у него аппарат, который карточку принимает. Ну, это нормально, я считаю. Ну, я не знаю, вот если на Украине сколько бы это стоило, мне интересно. Кто знает цены по стоматологии.